При возникновении боли в поясничной области вам необходимо обратиться к вашему семейному врачу, который назначит вам два метода исследования. Это общий анализ мочи и общий анализ крови, по результатам которого он определит, к какому врачу вам направить. Если в анализе мочи будут какие-то отклонения, семейный доктор вас направит к курологу. Доктор-уролог проведет дополнительные методы исследования и определит, на каком этапе заболевания, если оно есть, либо исключит урологические патологии мочеводелительной системы. К какому урологу лучше обратиться, к государственному или к частному? И там, и там есть хорошие специалисты. Преимущественно частных клиник в наличии современной диагностической и лечебной аппаратуры, отсутствие очередей и качественного медицинского обслуживания. Если у вас возникли боли в поясничной области, не теряйте время, обращайтесь к урологу. Всем удачи и здоровья!